В ту сторону встань. За помога мешканцам место Покровск, не район не Собачевка.

Да да придется... Царство Твое, да будет воля твоя. И на земле, как и на небе, хлеб наш насущный, подавай нам на каждый день, и прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим, и не веди нас во искушение, но избав нас от лукавого, ибо Твое царство, и сила, и слава во веки Аминь.

помогаете. Вот да, детство, а 99. скажите, когда вы не две Спасибо большое. За христианскую за... Миссию, за... За... Благодарю христианскую миссию за поддержку в городе Покровске. И Спасибо. Да. Спасибо, ребята за гуманитарочку. Номер телефончика. Спасибо большое. Всего хорошего. Спасибо велике за, за поддержку городу Покровску за тормозочки. И вам тоже. Спасибо большое, что помогаете да. в трудное время, по таким дорогам добираетесь. Мира всем! Отец Небесный, Отец Небесный, мы благодарим Тебя, Господь, что Ты хранил сегодня жизнь наших волонтеров, Господь. Они Спасибо, приехали Господи, со Господь. Два буса провезли всех, и продуктов, и одежды, Спасибо. Господь. Но, Боже, этот дрон помешал, и они не смогли туда доехать. Господи, но мы приехали, что могли провезли, Боже. Благослови этих людей, пусть Твой ангел-хранитель будет здесь, и над нами, и над ними. Во имя Иисуса мы просим Тебя, Отец Небесный. И пусть твоя святая кровь, сына твоего, покрывает нас. Потому что ангел-губитель, видя твою кровь, он будет пролетать мимо со всеми смертоносками, ракетами и снарядами. Я в это верю, что твое слово об этом говорит. И мы благодарим Тебя, Господь, за то, что Ты здесь и охраняешь нас. Господи, благослови каждого. И дай нам оценить ту любовь, которую Ты проявлял, через этих волонтеров, которые приехали аж сюда.